Калистратиха. Приехали покататься. Ветра мало. Дует слабо. Основной прогноз где-то, наверное, часов на 9-10. Поэтому следите за новостями. Женька пошел сзади. Пошел смотреть покрытие. И заодно меряет ветер. На трассе дует где-то в районе 1,5 метров. Подождем. С этой стороны можете видеть, снега вообще мало. А вот смотрите, что с этой стороны. А там почему-то снега много. Хрен его знает почему. Вон едут наши пацаны. Лыжники, сноубордисты. Йоу-йоу-йоу-йоу-йоу. Привет. Чего он туда пошел? Владимир. Наши пацаны устали кататься и попиздячили за беляшами. Судя по флагу, ветер дует четко вертикально в землю. Метров 17. Прям мерили, прям 17. Пацаны просто поехали посмотреть, может где-нибудь вверх будет ветер, чтобы легче было. Потому что мы уже заебались кататься, когда ветер в бок. Просто пиздец какой-то, ебать, ветер в бок уже просто, сука, надоел, блядь. Решили покататься, ветер вверх, блядь. Как покатался? Побегал прям вот так. В общем, друзья, у нас такая жопа. Приехали в Калистратиху. Ветра 0. Просидели, прождали 3 часа. Хрен. Приняли решение валить в Топчиху. Погонять в Топчихе. Вроде как фронт идет там. Как там же есть эти ловцы торнадо, да? В поисках ветра. Вот, а мы ловцы ветра. Проехали уже 8000 километров. На всей планете ветра нету. Есть только Павлов. Весь мировой ветер ушел в Павлов. Мы не отчаемся, мы не едем в Павлов, мы будем искать в другом месте. В общем, ждите продолжения следующей серии. Всем привет, мы снова в эфире. Привет. Ветра в Топчихе тоже нет. Вернее, он есть. Но нету снега вообще. В общем, решили мы вернуться в Барнаул, попытать счастье там. Ждите продолжения серии номер 3. Пока. Приехали в Барнаул. В Барнауле ветер есть. Мчим на Авиатор. Заехали, купили пожрать. Ну как Подкрепиться. По дороге потрескаем. И попиздячили мы, короче, на Авиатор. К вечеру вроде бы как даже прогноз хороший. В общем, как говорится, бешеной собаке 40 верст 100, да? 100 верст не круг. Или не крюк, как правильно. Короче,
Похер. Короче, бешеные собаки, все похер. Вот, а вы говорите кайтинг. Приехал, покатался, ага, гоняют за ветром по всей Сибири. Приехали в Барнаул, тут все растаяло. Короче, кайтинг говно. Зато пацаны заебатые. Привет, друзья. Меняем третье место дислокации. Да, я вон с камерой. Меняем третье место дислокации. Приехали в город Барнаул. Чуть-чуть поддувает. Качаем кайты. Пытаем судьбу. Авиатор. О, Дензел поехал. Тихим сапом, но поехал. Привет, привет. Все как ветром. Как в аптеке. В аптеке. 4. Типа талона.